Всем здравствуйте, дорогие друзья, добрый день. У нас прогулочка по лесу со Златой и Мирославой. Погода у нас также стабильно держится на плюс 28, а в каких-то районах и того жарче, в зависимости от района. Но сегодня хотя бы ветрено, ветерочек. На море, скорее всего, как правило, когда ветер, то сильные волны, шторм. Но в лесу весьма хорошо, свежо. Ну, свежу, конечно, не назовешь, но в целом не так душно, как все эти дни. Всем желаю замечательного дня, отличного настроения. Поделитесь, а какая погода у вас, из какого вы города. Напишите, кто к нам в гости собирается, в какой район, когда.